Наша планета Земля имеет форму шара. Для изучения земной поверхности используется глобус. Глобус – уменьшенная модель земного шара. Большая часть глобуса окрашена в голубой цвет, потому что большую часть земной поверхности занимает вода. Это моря и океаны. В части океана, примыкающей к суше, расположены моря. Море – часть океана. Некоторые моря проникают в сушу, поэтому окружены сушей. Вода океанов и морей горько-соленая, и она непригодна для питья. В морях и океанах люди вылавливают рыбу. На больших кораблях перевозят грузы с дна океанов и морей, в больших количествах добывают нефть и газ. На глобусе проведены извилистые линии синего цвета. Это реки. В основном реки образуются в слиянии ручьев, берущих начало в горах. На своем пути реки могут образовать водопады. Их воды вливаются в моря и океаны. Речная вода используется для орошения полей и садов. По территории нашей страны протекают такие крупные реки, как Амударья и Сырдарья. В некоторых местах земной поверхности естественным образом накапливается вода. Такие водные бассейны называются озерами. Аральское море, часть которого находится на территории нашей страны, является озером. Издавна его называем морем, потому что оно большое, как море. Вода в нем горькая и соленая. В настоящее время из-за высыхания оно распалось на несколько озер. В нашей стране также протекают крупные озера, как Сарыкамыш, Айдаркуль, Арнасай. Воды океанов, морей, озер и рек называются поверхностными водами. Территории, расположенные вокруг северного и южного полюсов, являются самыми холодными. Льды, покрывающие эти полюса, не тают даже летом. Снега и льды на вершинах высоких гор также образуют вечные ледники. При орошении полей и садов дождевая и талая вода впитывается в землю и образует подземные воды. Местами эта вода вырывается на поверхность земли в виде родников. Берегите воду.